Вот давайте сразу сюда. Сюда и туда, бля. Да, бля. Да, тоже сюда, бля. Потом переделаю, бля. Nein, dann baut er das wieder auf. Nimmst du jetzt mit? Да, сюда кидай. Dann baut er Willst du das wieder auf. rausmachen? Да, сюда кидай. Сюда кидай. Только дерево это не трогай, бля. Это не трогай. Ой, да. Вот такие дела происходят у Князева. Да, и тоже назад все. Какие же они все-таки фашисты, товарищ. Адольф Гитлер умер. Слава Богу, давно. Но остались его предки. Вот что они сделают с огородом князя. За бочкой на полметра побежал. Ну ничего, на все воля Божья. Я ни на что не претендую. Да, туда, да, там оставляй, все, там оставляй. Ломать, короче, через забор, это его князь. Поверьте мне, отец не оставит эти руки без внимания. Я буду молиться за них, конечно, но на все воля Бога. Давайте, продолжение следует.